Как выбрать стиль интерьера и не пожалеть? Когда клиент не знает, какой стиль выбрать, это нормально. Мы начинаем с референсов. Я подбираю микс, где и классика, и минимализм, и их сочетание. Моя задача не навязать тренд, а понять, как человек живет. Я за стиль, который отражает характер, привычки, энергетику клиента. Интерьер должен быть про жизнь, а не про моду. Смешение стилей – это не ошибка, это когда живу и люблю свое пространство. А вы больше за чистый стиль или за индивидуальный микс?